Как вы знаете, полуфинальная игра у нас была с командой Дю США Тернополь. Игра, скажем так, прямо нам давалась, хотя очень долго не удавалось забить мяч. Ребята с Тернополя во втором тайме открыли счет. Надо сказать, он немножко такой алогичный, потому что у них парень был такой крайний полузащитник, который бросал ауты на 45 метров. И в принципе вся игра была построена только за счет аутов. Ну, удалось вбросил очередной мяч он в, страшную, в штрафную площадь. Там борьба, рикошет, отскок, 1-0. Ну, к счастью, очень быстро отквитали. Создали массу моментов, но к сожалению, все дошло до 11-метровых. К счастью, хорошо их исполнили. И вышли в финал. В финале нас ждала уже команда Одессы, которая перед этим обыграла команду Кривого Рога со счетом 2-1. Игра финальная, в принципе, мало чем отличалась от полуфинальной у нас. В принципе, полное преимущество было, но опять же, забить мяч очень долго. И как потом оказалось, не получилось до конца финального свистка. И все перевели мы, к сожалению, на 11-метровые удары, в которых в серии которых сильнее оказался Тернополь. так закончился наш наши игры в, в первенстве Дюфаэл Украины. Голос ощущает что расстроен Да, вы знаете, школа уже играла в третьем финале, это 93-м годом, 96-м годом. Сейчас 97-м годом, в принципе, по игре это была, наверное, из двух игр, если говорить, такая команда, которая больше всего играла именно в футбол, но сложилось так, как сложилось. Вы сегодня вспоминали о команде ребят 93-го года, и 17 которые были первой ласточкой всех успехов, да. которые потом пошли. Э, нынешнему поколению приводите тот пример? Да, конечно. Прежде всего и говорил и буду говорить. Да, хотелось бы занять первое место, но к сожалению стали вторыми. Но самое главное было, есть и будет для команды, для детской юношеской футбольной школы Ворскла это подготовка резерва нашей команды Ворскла. Прежде всего это ю-19, ю-21. Поэтому самое главное. Есть ребята, сейчас мы вплотную до этого не работали с тренерами Ю-19, сейчас вплотную начнем с ними работать, начнем играть, начнем тренироваться с ними. И я думаю, что сейчас не хочу загадывать, не говорить фамилии, но это будет, думаю, несколько ребят с Ю-17 будет. Ну, и какие ближайшие планы? Понятное дело, что жизнь на одном турнире не заканчивается. Что дальше ждет 17-летних ребят? Ну, дальше мы продолжаем доигрывать Чемпионат Полтавской области по высшей лиге. У нас осталось две игры чемпионата, потом начнется Кубок. Ну и самое главное это переход в Ю-19. Люди, которые не слишком углубляются в суть дела, иногда спрашивают, в чем Проблема, что команда 17-летних так крупно проигрывает в чемпионате области. Давайте немножко объясним этот момент. Вы знаете, самое главное, мы даем играть. Если где-то мы сейчас вот на финальные соревнования, мы уже играли таким проверенным составом, то в чемпионате области мы даем играть всем ребятам 97-го года и также подключаем ребят 98-го года. Понятно, нестабильность... Ну, а тем, кто смотрит только счет и критикует, хочется сказать, придите, посмотрите. И на счет только смотреть, особенно в детском футболе, это неправильно. Ну, вы как тренер чаще ругаете или плавите своих ребят? Ну, вы знаете, прежде чем ругать ребят, надо подумать, чему ты их учишь. Ругать себя надо, а не их. Поэтому, если копнуть корень, тренер должен себя ругать. Ты, ты набираешь, ты учишь, а кого ругать? Вы сказали о Ю-19, я в будущем в тесном сотрудничестве с этой командой. Ребят в 17-летнем возрасте, в 18-летнем возрасте стимулируют этот факт, что действительно можно шагнуть уже в профессиональный футбол. Я вам скажу, что выпускные группы футбольной школы, это прежде всего, ведь самое главное – ну, все мы были детьми, мы понимаем, каждый себя видит в первой команде, минимум капитаном, наверное, команды, забивающим решающий мяч в ворота соперника. Поэтому они все мечтают, они все хотят. Ну, опять же, повторюсь, не все будут таков футбол.